даже от работе нету, которые строили школы, больницы, покупали туда все оборудование, а у нас сегодня купят компьютер в школе. Ах, какие благотворители! Ну, богатыми не рождаются, это по-первых. А, а они а тоже становятся. не рождались. Так что давайте все начнем с того, что э, возможно не все получается там оставить сразу памятники, а что то что-то такое работает. Вы все помните эту эпопею, когда этот памятник снимали? Помните, да? Вы помните, как говорился этот вопрос о том, что, понятно, ситуация была такая, не он надо было снять. Мы и говорим, что пройдет время, установится у нас, как говорится, в государстве порядок и так далее. И общественная общественность решит этот вопрос, что там быть. Восстановить его назад или где-то восстановить в другом месте и так далее. Представьте себе такую ситуацию. Сейчас делегирует на места говорится, много полномочий, в том числе установка там памятников и, и так далее. Создается инициативная группа, которая предложит: давайте восстановим памятник Ленина на том месте, где он был. А там стоит сцена, где государственный да, план. Представьте себе, что общественность города проголосует шар, говорит, давайте восстановим, пусть будет памятник Ленина. Что тогда будет сделать? Какой это будет нонсенс? Снять государственный план и восстановить туда наметы, я не считаю, будет. что не, не, не время этим вопросом да, сейчас заниматься. Вы посмотрите, какая ситуация. Я, допустим, читаю, что на сегодня самый важный момент, который вот будут делегировать, это первое, наперво, нам надо подумать именно общественному совету. Назрел вопрос о том, что в городе и в громаде должен быть один хозяин. Не должно быть районной администрации, городской и так далее. Должен быть один руководитель, которому подчиняется вся территориальная, территориальная громада. Я считаю, что э, это самое, э, этот вопрос надо поднимать уже сейчас. Он Не уже ждать, когда нам, когда нам, Володя, там что-то прибыло, я имею в виду Гросслана, по э, этому самоуправлению. Мы должны сами разобраться, что нам надо. Я считаю, что должен быть один хозяин. Посмотрите, прокуратура подчиняется городу району, санстанция городу району не и так далее, не городу, не району. и так далее, структура. Говорят... Прокуратура подчиняет, подчиняется, район, подчиняется милиция, областной прокуратуре. Вот представьте себе, мнение района, районной администрации одно, а городское другое. А милиция это одна, кому это Зачастую бывает. То есть этот это вопрос уже назрел. Не это раньше было, там были лимиты и так далее, и так далее. Я по этому вопросу ездил в Синельника, поднимался этот вопрос уже давно. Вот. Но там были другие времена. Поэтому вот эти вопросы надо поднимать, а не вот эти, которые на сегодняшний день практически, ну, хорошо восстановили. Что, улучшится от этого наша жизнь наших гаражах? Нет. Поэтому надо ставить те вопросы, которые действительно волнуют. я считаю, что вопрос, э -э вот, Александр Андреевич, здесь вопрос, Объединение, что должно быть один хозяин города и района, надо уже поднимать сегодня. А кто? Не район, поднимем, районы или город? Кто хозяин должен быть? Не подними, мы поднимем район, вы посмотрите, и потом а -а -а. как мы окажемся. Что, что вы себе думаете? Вот этим вопросом надо заниматься. Ну давайте закончим да, с этим давайте, да, давайте, я, да, я, да, а потом... я вам сказал, что у нас мы Мое мнение, мое мнение, ведь надо, и на сегодня этот вопрос успокоился, все... Вопрос можно решать совершенно другим делом, но эти вопросы, я считаю, что не своевременные вопросы его стали в не Спасибо дня. большое. Я э, с большим уважением отношусь к деловым опущи э, и благодарна им за поддержку ветеранской организации. И хочу сказать, что э, надо делать все, чтобы таких деловых как было больше. Вот. Но э, что касается э, памятника... Конечно, прежде чем решать окончательно, надо эту проблему обсудить и прежде всего с громадой. С громадой. Вот, не так давно был митинг 1 мая, где в резолюции записано. Вот, и тут же мы начали ветеранская организация собирать подписи. И вот я готова сейчас эти подписи представить тех людей, которые часть. за э, то, что не не только участники часть, часть часть подписи да часть подписи я говорю за себя значит чтобы памятник все-таки был восстановлен проблема в том вы знаете я не перестаю удивляться вот ну возьмите Муссолини первый фашист на планете был но тем не менее ему памятники стоят на родине да. мы сейчас договоримся, ну, еще Наполеон и все, все прочие. Но это история. И, и история. милые мои, если мы, если бы не Ленин, не революция, кто знает, мы, может быть, до сих пор не но в космосе. Человек же сказал, так это политический вопрос. Между прочим, я запустите? очень молчала, когда вы говорили. Да, Давайте да. По вот. Рихот. То, может, мы так ходили в лаптях и неграмотными были бы. Поэтому нельзя умолять достоинство и вот так сгоряча решать. Уже мне говорили, так да, что там Маша, мы э, небесные сотни тут памятник поставим. Значит, места в каковке много. Ставьте любые памятники. Но э, место э, Ленина должно быть там, где оно было. И я прекрасно помню тот момент, когда мы здесь же обсуждали этот вопрос, и как э, Александр Петрович Карасевич... Э, Заявлял, что я гарантирую, что памятник э, будет стоять на месте, я его восстановлю. Решение было. Так где? Не не не, решение мэра было. Только решение мэра я и все. Никто я, не я считаю, что все ветераны от, до одного станут на защиту того, чтобы Ленина вернуть на место. Ну, я хочу ну, добавить, что мне, есть нет, такой нет. Понятие. такое понятие... Не надо Можно мне это Да, можно сейчас. Есть такое понятие, если так... вы, если вы, я... вот, Семенов, кто постарше. да, вы помните, у нас в центре города возле дубов стоял памятник Ленина. Перенесли его, поставили. И его в Радгольное дали, он там поднимается. Так, С таким же самым успехом можно там поставить этот флажок возле этих дубов. Ну, будет мы же мы мы же вот, смотрите, ну мы с идем. Мы посмотрите, я еще раз хочу, хочу вас вернуть, рассказать, хочу, что, -то. что -то. есть такое понятие, как ассоциативная память и ассоциативное мышление. Вот пусть уже там стоит время, один единственный. А вот все-таки вот действительно, как Светлана Леверевна говорит, вот на набережной это будет красиво, это будет по-государственному, да, да. это будет видно. И это будет не нас разрушено место. То есть, извините, уже оно связано... Не То <у SENIOR> есть, поэтому давайте обсудим, что этот флагшток пришел. Обсудим его, где... Мы не обсуждаем, куда будем памятник Ленина переносить. Мы сейчас обсуждаем, где мы будем ставить флажток. Петр Александрович, вы сидите. Все вы сейчас помните, что было тогда носили памятник Ленина. Когда люди там не дали, мы вместе с милиции разнимали. Вот, потому что люди чуть не подрались на идее, как говорится, ну, позиции. Ну, вот. Значит, я не хочу, чтобы сейчас повторился тот же самый... Да, конечно, да. предложение хорошее. Вот. Но место, я тоже могу сказать, что это не лучше. Потому что мы можем сейчас дробно ломать У меня было такое предложение, вынести... Здесь газета. Вот. Да И, мы здесь. И типа вопроса... Да. Мы, мы сейчас не да, выносим вопрос не. о памятнике, мы не решаем вопрос о памятнике Ленине. Я, например, поддерживаю поставить в каховке 20 двадцатиметровый метровый цепин на месте старого флагштока да, на, площади на площади трудовой славы. Мы и все и поддержим дорога, это. Да. Давайте поддержим этот вопрос и поддержим людей, которые хотят да, это сделать. собирать. а, а памятником Ленина мы потом будем решать. Предложение его целиком полностью ну, вы скажете, да. его да, да, и полностью поддерживаем. Да, это и в все. центре города. Да.

И действительно, хотя бы надо и вернуть славу этой трудовой площади, трудовой славы, чтобы это видно было. И это будет к этому востоку и этому государственному славу. Относительно памятника. Прозвучало, что надо что, про это, думку архитектора. А что же не можно думку громады? Что не сделать местный Референдум опроси ніяк угодно можна назвати політику поводу да, і це буде. А зараз іменно що це ви говорите, що це не політичне, так от іменно що це політичне, бо вам не хотілося іменно на цьому місці пам'ятника. Давайте не будемо про це говорити, тому що Карасевич та підписував своє рішення на снісінні, то тобто на ну, пам'ят пам'ятника. І з, з таким заговоркою, що він буде поставлений назад. Правильно, Олександра Федоровна сказала, 1 мая говорили, що повернути його до 9 мая. Звісно, це було ну як, нереально, тому що це дуже швидко і, і, і саме, от но його треба поставити на місце там, де він должен, повинен стояти. Це моя думка така. І треба думати про те, що все-таки... Рішення. Да, рішення. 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 Да, що... І все рішення. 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 Давайте запропонуємо міську, ми можемо запропонувати, да, рекомендувати ну, обговорити це питання про тобто встановлення а... пам'ятника. Тут, подождіть, сходять, що... Пане Віталію, по з Державним прапор України обговорити на громадських слуханнях. Обговорили? Да, Обговорили і далі вирішити. А друге буде рішення да, запропонувати встановити да, маршрут. Да. Да. Хто за першу пропозицію? Я, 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 Громадські слухання це ви там Там особа процедура, там не просто питання. тому ми проти. А тому ми проти. То, що стосовно опитування, так ми не організували. Ні, ні. Давайте на другий. Хто за перший? Молчат? Молчат. Хто за другий вопрос? Так, то ми направили. Просто, В принципі, думка громадської ради. більшість членів громадської ради. Ні, ну ми вже на вопрос, ну, на голосування ну, так, вже не надо. Перше не пройшло, друге. друге да, не пройшло, друге. Друге, Читайте, питання, друге. Да, встановити влашток на місці площі Трудової Слави. Запропонувати встановити. Да. Ви правильно поправили, запропонувати. Да. Раз, два, три, чотири. Хто проти? Отримались? Нема. Да. Буде отрицательне влияння зі сторони горожан. Я це обдумаю. Не всі. Я це обдумаю і своє рішення скажу. Ні, не, не всіх горожан. Буде там 2% проти, проти, 3, трілі 5, Но все одно це наші гаражані це ті ж 5%, це ті те ж люди. А, я абсолютно не хочу сказати, що я хочу суперечити людям, які поважають Леніна. Я теж виріс на цих цінностях в радянському союзі і е, мені здається, що розвал радянського союзу це було неправильно і ошибочно. Но ми маємо те, що маємо зараз, і нам треба вже. Поняти, в кінці кінців, кінці, хто ми такі. Ми, українці, ми ще в Радянському Союзі живемо, чи ми такі, чи ми сякі. Нам треба якась ціль, до якої ми повинні йти. І це якраз зараз той момент, коли ми можемо всі об'єднатися і йти одним путем, а не в різні сторони, ми як вибрасувати ми будемо. Не да, вибразу не ну. вибразується. Це наоротне ну. на да, ваші ділянки. Не вибрасувати ні в комусь куча. Собраны очень разные и молодежь, и женщины, и э, э, ветераны, нет, женские организации, ветеранские организации, разные сектора. Одне если... погано хочу сказати, що на громадській раді ну, повністю відсутні молоді люди. Якісь представники не знаю, у нас є Ну, і це дуже погано, тому що немає кому що сказати да, від молоді знаю, від старшого покоління. Волі. Є да а от у нас є молоді. Сегодня мы так быстро захотели собраться, что у нас, например, есть и Рожкова, и Борисовна, и Балайсковец, и, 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 и Живенева. Для них это оказалось сегодня неинтересным вопросом, они не пришли. И они же знали вопрос. Молча, как он говорит, как он не знает. Нет, он не говорит, а как он не То есть я такой, чтобы флаг Украины наставить тут столб. А нет, а еще дом какой-то выкрасить. там Собрались, люди утепляют, например. Какая разница? Утеплили желто-блокитным там. А это не, ну, а то, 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 уже... Это уже в это уже. Венеция, это уже наш флаг, да, это уже постоянный. И герб наш, желто-блокитный, как смотрите. А по поводу памятника я считаю, вот лично мое мнение, это уже там, как это, ремарка, что на этом месте, может, не обязательно Ленина будет стоять памятник. Может быть, люди решат, поставят там туда, может, Лесе Украинку, может, там No, like Знаєте, знає знає, Лесі Українки туди ще хуже ставити е, на, е, на, на, на те місце. Лучше вже, вже нехай валиться там, доки е, сам собою не розвалиться. Це де проще.